чем ты? Ладно, давайте заново это делать. Ё-моё. Теперь посмотрим. Я хотел. А чего я снимаю? Пока что тут такой, да, это чел. Заспавнил, кажется, 3 человека. Ставлю на паузу. А что тут делать? Ой, это было тупым. Потом я, друзья, тоже будут такими. Я не сдохнусь. Оу, банана. Ой, а потом их потуши как гигант. Почти. А потом я убью, за это плохой пусти.